Паразауролофы. Паразауролофы. Паразауролофы или паразауролофуса в переводе с латыни парасаиролофус означает «похожий на ящера с гребнем». Обитали эти динозавры в конце мелового периода на территории Северной Америки. Паразауролофус относится учеными к группе лонгиозоринов, каносых динозавров. Предположительно, ящер был растительноядным животным. Отличительная черта паразауролофуса – удивительное по своей уникальности строение древней рептилии. Даже предполагали, что головной придаток служил животному дыхательной трубкой. Череп ящера имеет характерную искривленную структуру, которая намного длиннее самого черепа. Некоторые ученые считали, что такой вырост на черепе мог быть необходим для плавания в воде, но в этом выросте нет никаких внешних отверстий. Эта структура имела следующее строение. Два соединенных вместе носовых прохода шли одна в три вверх. Передней части морды животного уходили в гребень, а затем загибались обратно к горлу. Такое внутреннее строение выроста на голове паразауролофуса очень напоминает музыкальный инструмент, в частности, тромбон. Ученые предполагают, что с помощью носового инструмента ящер мог издавать низкочастотные звуки, которые разносились на огромные расстояния. Видимо, так паразауролофусы могли общаться друг с другом. Находясь вдали, аналогичным способом умеют общаться киты и слоны. Эти виды современных млекопитающих использовали звуки низкой частоты для передачи информации на значительные расстояния. Сократение конечностей паразауролофуса также уникально. Ящер мог передвигаться не только на 4 ногах, но и на 3. Исследователи предположили, что пастись необычное животное предпочитало на 4 лапах, а бегать на 2. Бедренные кости животного оказались гораздо более крепкими по сравнению с костями других каносов ящеров. Плечевые кости и кости таза также отличались прочностью. Палеонтологи полагают, что паразауролофус был невероятно спокойным животным, не представляющим для других представителей древней фауны никакой опасности. Однако, необычный ящер был уязвим для хищников, так как не имел никаких средств внешней защиты, предусмотренных природой.